Здравствуйте, друзья, гости и подписчики моего канала. С вами Анна и питомник Рос Успех. Хочу показать вам такую красавицу. Цветет роза Жиардина. Сегодня 24 мая. У нас очень сильный ветер. У нас такой ураганный ветер. Просто ужас. Все розы потрепало. Окулянты мне пришлось срезать, потому что они ломаются. Сегодня выломалось очень много окулянтов, хотя они и были подвязаны. Вот такая вот красота. Цветет розочка Жиардина. Это один куст. Он просто огромный. Роза Маритим цветет. И второй куст тоже Жиардина. Этот еще не так открылся, как тот. Еще много закрытых бутонов. Но тоже очень много открытых цветов. И кусты очень огромные, они развалились. Цветет сад, очень красиво сейчас. Но ветер, то дождь. Сейчас ветер не дает нормально цвести нашим розочкам. Маритим. Вот такая вот прелесть. На всех стадиях она очень красивая. Цветок такой яркий, нежный, квартированный. Когда распускается, она такая нежно-нежно-розовая. Потом становится посветлее цветочек со временем. Здесь цветет еще Дездемона. Тоже очень нежная, красивая роза. Когда цветы долго уже держат, они такие светлые становятся. Вот такие. Красавицы. Очень много роз сейчас у нас цветет. Сегодня я провозилась целый день с окулянтами. Вчера тоже. Поэтому не могу снимать видео. Хотя снимать очень много. Есть что показывать. У меня не хватает времени. Мне сейчас самое главное, это нужно спасти окулянты, чтобы как можно меньше выломал их ветер. Лавилакота расцветает. Такая вот красавица. Высокая. Начинает цветение свое. Розочка Динки начинает уже немножко открываться. Сейчас цветут мускусы. Многие розы уже поотцветали, а некоторые только расцветают. Вот так красиво цветет клематис. Сверху донизу. В этом году он такой высокий. Он больше метра. Клематис называется пиилу. Такой вот яркий. С множеством цветов. Цветение, конечно, красивое у роз. Ну и ветер у нас сумасшедший. Помпадур. Сейчас так покажу вам немножко.
Вот еще клематис цветет. Это поздний сорт. Вот он только начинает распускаться. Роза Ирина. Ирина Бондаренко вот начинает расцветать. Цветок крупный, красивый. Вот здесь вот такой вот большой спрятался, огромный цветок. В этом году она радует цветением. В прошлом году она как-то не особо цвела. Вот так вот она смотрится вместе с клематисом. Гордость и предубеждение потрепал ветер. Потому что у нас передают ветер до 35 метров в секунду. Здесь также по-прежнему пока цветет Надя Мияндекор. Розочка Гисовой цветет. Очень красивая. Яркая. С этой стороны тоже все розы практически цветут. Очень много красоты. Что-то только распускается. Вот розочка Сан-Суси. Посмотрите, какая она шикарная. Такая вот красавица нежная. Нежная-нежная. Если бы не было ветра. Какой-то листочек здесь. То розы бы, конечно, дольше постояли. Коралл-желе только начинает расцветать. Очень красивая бордюрка мое сейчас. Такая нежнятина. Букетами такими цветет, красивыми. Очень сильный ветер. Поэтому не знаю, как розы перенесут этот ветер. Расцвела моя сосновая мечта. Вот такая вот красавица. Аромат просто потрясающий. Она такая вот, как светится изнутри. Прям такая красотулечка. Розочка Ферди. Расцвела такая. Тоже красотуля обильная. Огромный куст. Массора. Вот такая вот красотка. Еще много-много цветов. Дафна. Ватерлоу. Вот такой вот красивый мускус. Очень красивые цветы у розы Эсте Ричардов Чичестер. Очень крупные. Вот такие вот. Ганс Ганнивей начинает расцветать. Мадемуазель Миян с огромными своими крупными цветами. Вот продолжает цветение. Очень красивая роза. Элди Брадвайт. У Элди Брадвайт цветы поотлетали. Такой ветер. Let's Celebrate. Очень много. Соцветий такие яркие, красивые. Ричардов Чичестер. В общем, показывать очень много, что цветет. Но у меня пока нет времени. Джудзепс Кьюр. Ароматная красавица. Я надеюсь, на днях сниму вам видео. Розочка Джаз. Лавсонг. Красавчик Лавсонг. Диаблес ДМР продолжает свое цветение. Здесь тоже очень много роз. Вот. Eyes for You, красавица. Не видно даже листвы. И такая шикарная она. Там пьерушка цветет.
половила. Лиола цветет. Вот такая вот бабочками своими. Здесь вот такие вот красавицы. Это вот один куст ангелы. Все остальное сниму вам попозже. А сейчас всем спасибо и до новых встреч.